будучи студентом на старших курсах, э, организовал небольшой цех по производству металлоконструкции. Ну и в последующем я развивал эту сферу. Как бы. Э, мы хорошо росли, там, у меня был нормальный штат, там, почти до 10 человек. Э, арендовали, ну, я арендовал помещение на территории завода. Э, там было два цеха, площадка на улице, оборудование. Ну, мы, в принципе, так были на слуху в Севастополе по металлоконструкциям. И получается, когда произошла оккупация Крыма, то мы вот столкнулись с тем, что в один прекрасный момент приехали к нам российские морпехи на территорию завода и сказали, ребята, всем спасибо, все свободны, это наша территория, вам надо убраться, а здесь будет воинская часть. Ну и получается, что в чем была проблема, что данный завод, он еще в советское время выпускал ракетное оборудование для кораблей Черноморского флота, и потом при разделе флота его поделили напополам. Часть отошла визково-морским силам, а часть отошла черноморскому флоту российскому. И получается, что визково-морские силы посчитали ненужным эту территорию, и ее там приватизировали и в частные руки. В один прекрасный момент просто в России придумали, что все, что принадлежало когда-то вооруженным силам советским, оно должно все вернуться теперь там, в Крыму в вооруженные силы российские. И вот они просто взяли, забрали эту территорию, и мы как бы пошли там к директору завода спрашивать, что нам делать. С горем пополам тогда договорились, что дали нам там пять дней на то, чтобы мы просто все это собрали и выехали непонятно куда просто.